Привет. Мы на связи. Два яйца хватит? Да. Ну так и напрашивается еще одно яичко. Не два сказал. Слушаюсь, Ну что, товарищ командир. Ну я же сержант, а ты прапорщик. Причем старший прапорщик. А что, уже чайник весь, уже все нагрелся? Блядь, он кипеть должен, блядь, заебал уже. А что же он тогда стоит без этого? Без огня? Хуйню я начинаешь опять, блядь, говорить. 25, 25. Я поцелую. Тебя. Сегодня пирожки буду делать. Вот это дело, значит, дело. Пирожки. Я не сижу на месте. Молодец. Так и продолжать надо. А вот тут в твоей булке еще смотри. Целый этот еще. Какие там будут. Пакет булочек. Да, Черный мой, белый твой. хорошо. Это хорошо, когда будете есть. Это очень. Да, конечно, свойские бы яички было бы лучше. Вот у нас было столько яиц-то. Ели по 6 штук. Маленький комнат. Леша, а лед может растаять от нулевой погоды? Не растает. Да, 0 градусов. А что делать? Ничего не делаешь.